лысый, блядь. Он везде совсем не четырется, что ли? Я очень О, Он везде со всеми нахуй. лысый хуй в подарок создал. Мы сегодня его поймали. Да я знаю, так Вы это его всегда видели. А здесь как? Види, просто. Не, не, братан, а что ты ехал? Хочешь? Че? Так нельзя, что ли? Сидишь матом орешь. Не, я случайно матом. Я уже 2 минуты не беру, за тебя куча матов. Ты сидишь, дискомфорт всем. Выходи куда-нибудь, там где людей тариф, сколько хочешь. Брат, не ругайся со мной. Что ругаешься? Слово по-моему говорить.